Дочка, ну что, сколько у тебя улыбок в этом году? Снова ноль, мама. Что? Снова ноль, Ная? Почему каждый год тебе дается ноль улыбок? Я не понимаю. Эй, сестренка, у меня 200 тысяч улыбок на целый год. Я такая счастливая. Я очень рада за тебя, сестренка. А у тебя снова ноль, неудачница. Я думала, хоть в этом году ты заплатишь за квартиру 50 тысяч улыбок, Ная. У нее снова ноль улыбок, вы слышали? Ага, я вообще не понимаю, как она до сих пор живая. Да, ведь если не улыбаться неделю, то можно и так скопытиться. Эй, ты, неудачница, смотри сюда. Это с чего бы? Да с того, что твоя сестра намного лучше тебя, она хотя бы улыбается. Я за нее очень рада. А ты отстой, мы с девочками решили, что с тобой не будем общаться. Мне, конечно, приятно, что ты мне доверилась, но почему ты не расскажешь про улыбки маме? Я не хочу говорить об этом Кэти, не спрашивай. А если она узнает, что ты ее обманывала? Эй, Ная, прости, мы тут немного твою сумку подкорректировали. Ну, порвали малость, ну ничего страшного. Явилась. А что это у тебя в руках? Да так, ничего. А ну дай сюда. Что? Я не поняла. Это что такое? Это лекарство, мама. Что на 10 тысяч улыбок лекарства? Где ты их взяла? Это моя подруга. Я заняла у нее, правда. Ребята, у нас новые правила. С завтрашнего дня ваше количество улыбок будут видеть все. Подождите, но почему? А тебя что-то смущает? Боишься, что все увидят твой ноль? Здравствуйте, а лекарства готовы? Здравствуй, Наечка. Да, готовы. Сейчас сложу все в пакетик. Держи. Как ты? Скажите, пожалуйста, а когда он выздоровеет? Ная, прости, это слишком сложно сказать. Я не знаю. Мам, я дома. Ах ты, мерзавка, так ты на него тратила все улыбки, скрывала улыбки от родной матери, чтобы лечить кота? Подожди, ты что-то сделала с моим котом? Конечно, я убила твоего чертова кота. Чего ему зря мучиться? А все твои улыбки я дам Софи, она их достойна.